Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня в данном видео я пеку знаменитые на весь мир легендарные нюрнбергские пряники Элизен, или как по-немецки они называются Elisenlebkuchen. В этом видео я поделюсь с вами настоящим, можно сказать, элитным рецептом этих пряников, в котором не используется ни пшеничная мука, ни другие какие-то добавки, а именно только орехи. Очень многие меня просили уже несколько лет в комментариях, чтобы я приготовила именно правильный, настоящий рецепт Elisenlebkuchen, пряников Элизен, потому что я очень давно в Германии живу, на родине моих предков. И, конечно же, все эти рецепты я знаю, пеку их. У меня все мое окружение очень любит эти пряники, и у нас считается очень таким достойным подарком подарить вот эти пряники Элизен, пусть покупные или ручной работы, потому что 4 таких пряника Элизен в специализированном магазине стоят от 10 евро и выше. И килограмм таких пряников стоит от 40 евро. Это не то, что мы видим в супермаркетах. В супермаркетах это пряники продаются, в которые добавлена мука, возможно, какао, даже рисовая мука иногда добавляется. Это сильно удешевленные варианты вот именно тех самых элитных Elisenlebkuchen. Но сегодня в данном видео я вам покажу именно тот настоящий рецепт, который делается только на орехах, который очень просто можно приготовить дома. И приготовив эти пряники, мы сэкономим по сравнению с той ценой, которая дается от производителя, минимум в 5 раз. И вкус будет просто незабываемый. И эти пряники на вкус, вот как нам, людям, выросшим на советском, постсоветском пространстве, это вообще не тот вкус пряников, к которому мы привыкли. Это очень насыщенный такой десерт, не похожий ни на что мы представляем себе. Очень советую его готовить хотя бы на маленькую порцию, приготовить. Хранятся они спокойно до месяца в плотной упаковке, и с каждой недели они становятся еще более вкусными. Они получаются очень сочными по этому рецепту. Я вам все покажу. И готовятся они действительно очень просто и очень быстро. То есть это займет буквально минимум нашего времени. И в конце получается незабываемый просто десерт. Идеальный, который подходит на все рождественские праздники, можно подарить своим близким. И это действительно очень такой достойный подарок. И вообще по немецкому пекарскому стандарту только те пряники имеют право носить вот это название Элизен, у которых в составе теста не менее 25% орехов. В наших же пряниках, которые я сейчас приготовлю в видео, будет не менее 35% орехов, даже более. Эти пряники Элизен продаются не только к Рождеству, но и в течение года они продаются также в специализированных магазинах. Именно вот эти элитные Elisenlebkuchen. Они заказываются из разных стран. В Нюрнберге несколько заводов больших и также частных мануфактур, которые производят вот такие Elisenlebkuchen. Вообще это является визитной карточкой города Нюрнберга. Это Elisenlebkuchen. Выпекаются они уже с 15 века. По легенде, один нюрнбергский пекарь, когда у него сильно болела дочка, а в то время, в позднее средневековье, очень много приправ уже привозилось в Европу из различных южных стран, и пряности тогда ценились на вес золота, это без преувеличения. Нюрнберг являлся как бы по своему географическому расположению таким узловым центром, куда везли все эти приправы, цукаты, орехи. Когда этот пекарь приготовил вот эти пряники для своей дочери, которая болела, она выздоровела. Девочку звали Элизабет, и поэтому и назвали эти пряники Элизен, в честь той дочки этого пекаря. Так гласит легенда. И, конечно же, когда уже пряности к началу 19 века стали стоить просто как обычная добавка к пище, уже началось массовое производство вот этих нюрнбергских Elisenlebkuchen. Итак, начинаем готовить. Здесь у меня 200 грамм апельсиновых цукатов и 150 грамм лимонных цукатов. Также добавляю 1 столовую ложку кукурузного крахмала, чтобы они просто не слипались. И обязательно измельчаю цукаты. Здесь у меня 360 грамм миндаля, грубого достаточно помола, 180 грамм фундука, такого тоже крупного помола, 90 грамм грецкого ореха, достаточно мелко измельченного, уже даже не молотого, а именно измельченного. Добавляю туда 2 столовые ложки 15 грамм приправы для имбирных пряников. Состав этой приправы я вам напишу в описании. И 1 чайную ложку разрыхлителя. Вообще изначально в рецепте добавляется аммоний, по-немецки это называется Hirschhornsalz, но далеко не у всех есть аммоний, поэтому общедоступный вариант я показываю здесь с разрыхлителем, и он также прекрасно работает. Отставляю пока в сторону. 6 яиц достаточно крупного размера. Каждое яйцо без скорлупы имеет вес здесь у меня по 55 грамм. У меня это были размером L
яйца, кто в Германии живет, чтобы сориентироваться. 8 грамм соли я туда добавляю, 16 грамм ванильного сахара. Взбиваю просто до состояния пены. Добавляю сейчас к белкам 120 грамм коричневого сахара. Вы можете обычный белый сахар брать. Сразу говорю, с коричневым сахаром масса так хорошо не будет взбиваться, как с белым. Минут 5 я повзбивала белки и добавляю туда все желтки. И быстренько все это просто перемешиваю и завершаю взбивание. Дальше взбивать не имеет смысла. Сейчас переставляю насадки крюк у миксера. Все равно сейчас будет добавляться очень такая плотная масса к этим яйцам. Мы просто их слегка взбили, скажем так, расшевелили для того, чтобы они дальше нам помогли просто в выпечке. Добавляю туда все орехи и также добавляю туда все измельченные цукаты. Очень часто спрашивают меня в комментариях, из чего состоят эти цукаты. Это цукаты из апельсиновых корок и корок растения цитрон. Никаких других цукатов здесь не берется. Добавляю туда 1 столовую ложку абрикосового джема. Абрикосовый джем придает большую сочность потом пряникам. И 3 столовые ложки цветочного меда, такого не очень ярко выраженного во вкусе. И также я добавляю всегда 1 мл эссенции горького миндаля. Просто это у меня не вошло в кадр, но я всегда добавляю. И в оригинальном рецепте аромат горького миндаля тоже присутствует. Если у вас нет этого аромата, ничего страшного, можно и без него сделать. Сейчас обязательно это тесто я убираю просто под пленкой, постоять на столе на 1 час. Вот это нужно сделать обязательно. И пока у меня сейчас тесто будет отдыхать вот этот час, я уже подготовлю мои бакоплатны, то есть назовем их так, оплатки для выпечки. Вот эти маленькие основы под каждый пряник. Они у нас продаются в Германии в каждом магазине. Я не знаю, в той стране, где вы проживаете, продаются ли они такие, поэтому я вам покажу, как их сделать сейчас самостоятельно. Очень просто и очень быстро. Здесь у меня будут 7 сантиметров в диаметре оплатки, также 5 сантиметров, вот такие есть у меня покупные, но я их не использую. Я буду использовать большие, буду делать сама, из обычной кондитерской вафельной бумаги 0,6 мм в толщину. Я делаю сейчас вырубки вот такие по 9 сантиметров, вырезаю просто ножницами. То есть у кого нет возможности купить вот такие вот оплатки для выпечки, вы можете использовать обычную вафельную бумагу, которую мы используем для тортов, но плотную, 0,6 мм нужна. В каждом кондитерском магазине они продаются. У меня прошел 1 час. Сейчас я наполняю этим тестом, которое уже хорошо сформировалось, уже оно стало гораздо плотнее кондитерский мешок, и делаю сейчас крупные лебкухен, крупные пряники. Но вот эту пекарскую большую оплатку 9 сантиметров в диаметре из вафельной бумаги я отсаживаю примерно 60-65 грамм теста и отставляю пока в сторону. Первая у меня партия будет 8 вот этих пряников. Сейчас ладошку слегка смачиваем в воде и формируем вот такой достаточно плоский пряник. Ни в коем случае не нужно делать никаких вулканчиков, елочек из этих пряников. Это не пропечется, и это будет просто неудачная выпечка. Нужны вот такие плоские пряники. Они на производстве всегда плоские. То есть у них такой вид. Они выпекаются либо в круглой форме, либо в прямоугольной, но всегда плоские. Очень хорошо они формируются. Убираю сейчас выпекаться при температуре 160 градусов Цельсия без конвекции на среднем уровне на 20 минут. Дольше печь не нужно и вынимаем сразу из духовки. Выпекаю я на режиме вверх-вниз без конвекции, как я уже сказала. Вам будет хотеться, возможно, еще их попечь подольше, но не нужно их печь дольше, они должны быть мягкими, вот так, как они есть. И я делаю теперь пряники 7 сантиметров в диаметре. На вот такую пекарскую оплатку 7 сантиметров в диаметре я беру примерно 40-45 грамм теста. Также смачиваю сейчас ладошку слегка в воде и элементарно просто формирую пряник. Сразу отвечаю на вопрос, можно ли выпекать без этих пекарских оплаток. Можно, в принципе. Если вы также вырежете себе кусочки из пекарской бумаги, каждый пряник будете формировать на этом кусочке, потом, когда они у вас отпекутся, очень аккуратно их снимете и сразу же глазурью снизу шоколадом их покроете. Здесь у меня получилось 17 больших пряников и 12 маленьких. Если вы будете брать ровно по 60 и по 40 грамм на каждый пряник, у вас получится 18 больших пряников. Просто мне здесь не хватило на 18, потому что я где-то больше добавляла этой массы на одну пекарскую оплатку. Итак, первые у меня лебкухен уже испеклись. Вот так они и должны выглядеть. Они мягкие. И теперь убираю уже которые по 7 сантиметров в диаметре, также выпекаться.
Тоже 20 минут при температуре 160 градусов без конвекции на среднем уровне. И еще 9 больших пряников, 9 сантиметров у меня сейчас еще будет. Это уже третья партия выпечки. 7-сантиметровые отпеклись тоже. Если вы захотите 5 сантиметров в диаметре выпекать эти лебкухен, кто-то, может быть, захочет здесь, кто в Германии живет, как в качестве пляцхеных, то есть мелкого такого рождественского печенья испечь, то примерно минут 15 их выпекайте. Но это смотря какая духовка, также 160 градусов. Не пеките их меньше, потому что их будет у вас много на одном противне, чтобы просто масса у вас вся пропеклась. И смотрите, чтобы у них центр был уже не темный. Когда весь центр станет светлым, это уже вот как вот в этих у меня пряниках, значит, уже весь пряник пропекся. Не надо его дальше зажаривать, то есть он не должен подзолотиться как-то. Вот 20 минут отпекли и все, этого достаточно. Как только пряники отпеклись, сразу же, как только можем до него дотрагиваться, до этого пряника, переносим их на решетку и даем им остыть полностью на решетке, чтобы пекарская обладка снизу у вас не отсыревала. Сейчас готовлю глазурь, очень быструю лимонную, 150 грамм сахарной пудры, сок примерно 2 таких средних лимонов. Вы же можете вместо лимонов добавить также по консистенции, смотрите, просто пастеризованного молока или же даже просто кипяченой воды туда. Мы просто любим, чтобы плотная такая лимонная была глазурь. Но это все на ваше усмотрение. Она будет выделяться во вкусе. Если вы любите более нейтральный вкус, делайте просто на молоке тогда эту глазурь. Или просто даже на воде и делайте ее более жидкой, чтобы у вас пряник как бы просвечивался оттуда. Украшаются эти пряники никакими не сахарными посыпками. Разноцветной глазурью они украшаются вот так очень традиционно, вот такими миндальными зернами, либо же другими какими-то, возможно, очень редко фисташками. Это уже сейчас нынешнее новомодное такое веяние. Либо же просто какими-то вялеными фруктами. И то очень-очень редко. В основном это миндаль. Вот идет для украшения. Разрезаю каждое зернышко миндаля просто напополам. И вот таким образом потом обваливаю это все в глазури. И также креплю просто еще на незастывшую глазурь. Также даю им полностью стабилизироваться на решетке. Глазурь это застывает очень быстро. И еще раз напоминаю, что если вы будете вот именно на лимонном соке делать, она будет выделяться так лимонным вкусом во вкусе. Поэтому, чтобы достичь такого классического нейтрального вкуса пряника, лучше вместо лимонного сока просто взять кипяченую воду. И будет у вас обычная нейтральная глазурь или молоко. Второй вид пряника я поливаю кондитерской глазурью со вкусом молочного шоколада. Вы, естественно, также можете растопить молочный шоколад и поливать эти пряники. Они также и в массовых продажах продаются вот покрытые либо светлой глазурью, либо вообще без всякой глазури. Я один тут тоже так оставлю. Либо молочным шоколадом, либо темным. Вот эта вся глазурь, которая у меня стекла сейчас на пекарскую бумагу, я ее просто потом собираю обратно в упаковку. И опять ее можно повторно использовать. Очень удобно. Украшения, конечно, делайте на свое усмотрение, но вот эти Элизен-лебкухен, они не украшаются ничем, кроме вот, в принципе, то, что я показываю. Иначе это уже будет просто не Элизен-лебкухен даже выглядеть. Традиция вот именно такая. Сейчас я темной кондитерской глазурью также покрываю. И можно также темным шоколадом покрывать. И также украшаю миндалем. Я здесь намеренно не использую шоколад, потому что шоколад очень быстро застывает. Его потом очень тяжело распределять по прянику. Это приходится делать кисточкой. Тогда в шоколад следует добавить на 200 грамм шоколада 20 грамм растительного масла без запаха. Шоколад очень тяжелый, он и тяжело очень ложится. Если вы захотите использовать все-таки шоколад или темный, или молочный, миску с этим шоколадом нужно на столе держать постоянно на водяной бане. И в принципе все мои пряники готовы. Один оставлю просто без всего, без украшений, потому что они очень часто продаются именно без украшений, без глазури, кто-то любит. Естественно, пекарские оплатки 9 сантиметров у нас в диаметре продаются, но я здесь в видео намеренно для вас вырезала это из вафельной бумаги, которая продается в каждом кондитерском магазине, чтобы вы и в своей стране смогли испечь прекраснейшие нюрнбергские пряники Элизен. Вот такой роскошный набор пряников у меня получился. Вес вместе с глазурью составил где-то 2 килограмма у этого выхода пряников. И по цене, таким образом, мы по сравнению с ценой от производителя сэкономили в средствах минимум в 5 раз. Я вам сейчас показываю, как они надламываются сразу после выпечки. То есть они прекрасно надламываются, они уже очень сочные. Хранятся эти пряники до месяца в герметичной упаковке.
Я беру обычный герметичный контейнер, простилаю его бумагой для выпечки и храню их в холодильнике. По вкусу они становятся только вкуснее, насыщеннее и лучше, и на вид они абсолютно никак не меняются. Конечно же, эти роскошные пряники упаковываются в очень красивые такие жестяные коробки для пряников на производстве, но они прекрасно также могут быть упакованы и вот в такие мешочки. Они не теряют там свою форму, никак не повреждаются, прекрасно перевозятся. То есть их прекрасно можно вот так именно упаковывать в таком простом варианте тоже. Вот так они надламываются уже на следующий день. И смотрите, консистенция у массы уже гораздо более однородная, чем у только что выпеченного пряника. Здесь я разламываю 7-сантиметровый пряник с покупной пекарской обладкой. Надламывается она быстрее, чем пекарская обладка, сделанная уже из вафельной бумаги самостоятельно, но на вкус вот эта пекарская обладка из вафельной бумаги гораздо нежнее. Сейчас я специально сняла вам видео уже больше, чем через неделю, чтобы вы посмотрели, как они уже разламываются здесь по прошествии 8 дней у меня. Они будут прекрасно держать также свою форму. Такое прекрасное у них донышко, глазурь нигде не нарушилась. Вот так они прекрасно разламываются. Это уже с вафельной бумагой. Можно сказать, с нашими самодельными пекарскими оплатками. Очень советую их готовить. И кто не любит вкус лимона, делайте глазурь просто на молоке или просто на воде, на кипяченой. Видите, более однородной стал уже консистенции через 8 дней. Просто незабываемо вкусные. И я надеюсь, что видео было полезным и познавательным. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео. И, конечно же, искренне всем желаю успешной предрождественской выпечки.